Приветствую вас, друзья! В последнее время очень-очень много вопросов. Мне в Инстаграм приходит, также даже уже один человек был, который обращался в сервис по поводу, с вопросом. Вот я купил шуруповерт, а у меня вот тут при остановке сильное искрение. Сегодняшнее видео будет как раз на эту тему, потому что я уже замучился всем отвечать. То есть, почему при остановке двигателя у шуруповерта получается сильное искрение в районе щеток. Также еще разберем такой момент, щелчок при остановке, то есть такой неприятный звук. Вот слышите? Тоже многих это очень сильно тревожит. Ну, давайте начнем с искрения. Искрение происходит практически у всех шуруповертах. То есть и дешевых, и дорогих. Вот если взять вот Штурм, то есть обыкновенный китаец, да, тоже идет искрение. У новых даже такое бывает, когда из коробки шуруповерт достаешь, там прямо аж искры отсюда могут вылетать. Но это, как правило, длится минут 5-10, то есть не больше. Потом искрение есть, но оно меньше. Сразу скажу, в чем дело. Дело вот в этой кнопке, то есть выключателя. То есть все вы знаете, что в шуруповерте вот так выглядит выключатель. А обыкновенный выключатель от дрели, либо от сетевого шуруповерта, выглядит немножко по-другому. Итак, что же происходит? Проще говоря, сам выключатель подает, как сказать, определенный импульс на двигатель. И в двигателе происходит, грубо говоря, саморазряд. То есть из-за этого он мертво останавливается. И получается, напряжению остаточному некуда уходить, вот оно уходит на щетки. Получается это искрение. Сейчас я это вам все экспериментально, подробно покажу. Итак, вот она, примитивная цепь, мотор от шуруповерта и выключатель от шуруповерта. То есть, видите, данный выключатель намертво останавливает мотор. Давайте сейчас заменим выключатель. А теперь обыкновенный выключатель. Как видите, искрения не было, так как это обыкновенный выключатель. Вот вам ответ на вопрос. Надеюсь, после данного видео обращение в сервисные центры из данной проблемы станет меньше. Многие сейчас скажут, как же, щетки, наверное, стираются. Да, стираются. Ну, что ж тут делать? Ну, кто хочет, вот я уже говорил, поставьте обыкновенный выключатель, и они у вас стираться не будут. А кто не хочет, чтобы у вас при остановке патрон так потихоньку останавливался, вы же стояли и ждались, сбитый, пока он у вас остановится, чтобы потом прицелиться опять в саморез. Теперь работайте с обыкновенными нормальными кнопками. По поводу замены щеток в моторчиках, в этих моторах от шуруповертов, да, можно, но не нужно. Я считаю, это кто их меняет, это кому делать нечего. Потому что моторчики эти не такие уж и дорогие, и проще его поменять. Теперь давайте по поводу звука. Данный звук происходит практически у всех шуруповертов, у которых есть блокировка шквала или шпинделя. Просто он немножко по-разному. У Девольта один звук, у Макиты другой звук, у Боша третий звук. У шуруповертов, у которых нет блокировки шпинделя, вот у меня древний зубр, все, нет блокировки шпинделя. Такого звука не будет. То есть это особенность непосредственно самой конструкции шуруповерта. Когда двигатель резко останавливается, происходит небольшой удар именно вот в эту часть. Вот в эту часть. Кто на меня подписан, видел мои обзоры. То есть вот эта вот часть непосредственно, где блокировка шпинделя стоит, она стоит где-то вот здесь. Вот эта часть и бьется. Не переживайте, ничего там не разобьется. У вас, скорее всего, сгорит либо мотор, либо выйдут из строя аккумуляторы. Редуктора, как правило, ломаются в последнюю очередь. А еще такой момент. Слышали такой звук? На некоторых шуруповертах он есть больше, на некоторых меньше. Тоже, там даже один человек панику на ютубе поднимал, типа брак, это, кажется, в Интерсколе было. Также это все нормально. Это стучит как раз вот эта вот муфта. То есть ничего страшного в этом нету абсолютно. Всем, кому понравилось данное видео, подписывайтесь на канал. Удачных вам покупок. Пока.